Привет всем! Вы на канале Аня Маняня, Алина Малина и Ника Клубника. Сейчас они не со мной здесь в картинке, но их слышно будет на заднем фоне. Так вот, хотела бы провести 5-ю серию, но не знаю, насколько получится, потому что вообще желала в другом образе сделать, но не всегда так получается, как мы желаем. И затягивать с этим всем мне тоже не хочется, поэтому выхожу так, как есть, в домашнем режиме, в таком даже немного уставшем режиме. Не потому что много что физически делаем, да, так сказать, а много что с энергией связано и передается для вас же всех на любом просмотре. Там есть частичка энергии, которая посылается ради блага в мир. И так сказать, разъясню, да, кто все смотрят наш канал, наши видео, те и пользуются тоже каким-то образом нашей энергией. Поэтому извиняюсь, если что, за такой какой-то не стабильный, не серьезный вид, но так как есть. Незачем или нечего скрывать, и даже не хочется и не будет. Хочу сказать, что да, на самом деле то, что снято, преподнесено в наших роликах, в нашем видео, это все для вас. Это как приглашение, так и предложение, потому что очень много, я скажу честно, людей в моем окружении, которые постоянно за что-то спрашивают, узнают и в чем-либо нуждаются, но так сказать, в одном я все это предлагаю абсолютно всем, но те, кто не хочет принимать, не хочет взаимодействовать, тех прошу либо совсем не обращаться, либо не пользоваться, да, каким-то даже временем или какими-то, так скажу, пустыми вопросами, которые по сути в неправильном направлении, хоть на них и были даты и какие-то ответы, решения, но их не принимают и ими не пользуются. Это трата, во-первых, моего времени, это трата моей энергии, и это трата ваших же всех вплоть до некуда, и также энергии и всяких разных ресурсов, потому что впустую за счет чего-либо обращаться и это не принимать и не действовать, это значит просто издеваться, да. Давайте не будем друг над друга издеваться, потому что я очень так сказать, да, помощь на самом деле каждому, кто обращается, кто меня знает, кто вживую, кто в сети. И я хотела бы попросить быть немножко посерьезнее, и если когда кто-либо зачем обращается, нужно, пожалуйста, принимать то, что предлагается, потому что не все на данный момент в другом образе, как некоторые даже просят, я могу выполнить, потому что, да, существует очень много того, что когда тебе что-то предлагается, вы это не принимаете, вы не действуете, да,
а требуете что-то другое или выпрашиваете что-то другое, что, например, у меня сейчас на данный момент не имеется, да, в ресурсе или как называется, оно имеется, но по таким всем действиям, где очень много, как сказать, да, просто используется информация впустую, никак не воспользована и не подействована, или даже какие-то пожелания кем-либо, да. Я честно скажу, я не знаю, кому я что такого преподнесла или сделала, да. Но я очень часто узнаю за то и получаю информацию, что кто-то очень сильно против вообще, да, существования моей персоны. Ну, не вам решать, существовать мне или нет, да, потому что это моя собственная личная жизнь, и только я за нее могу решить, существовать мне или нет. Где мне существовать, как мне существовать, это лично только мое решение. И если кто-то против чего-то моего, да, то, что я имею или могу, это не значит, что мне нужно какие-то там, я не знаю, палки в колеса ставить. Или даже каким-то образом магичить там, я не знаю, колдуны, магуны, вы, пожалуйста, немножко притормозите, потому что вы сами себе это все делаете, и то, что летит в мою сторону, оно сразу отлетает. Вы знаете, что такое зеркало? Да? Вот представьте, что вы делаете что-либо, или даже желаете там, или я не знаю, мысли какие-то плохие имеете за какую-либо личность, не только за меня, да, вообще, в общем, взять. Представьте, что перед вами стоит зеркало. И то, что вы бросаете в него, оно тут же пружинкой и многократно отлетает обратно в вашу сторону. И для того, чтобы что-то преподносить, гадить, делать, сотворять кому-либо, да, моя кисточка пришла на подтверждение, да, я хочу сказать, что сперва прослушайте, прочувствуйте, именно прочувствуйте, что такого желаемого вы отправляете кому-либо. И потом уж решайте, хотите вы получить это обратно или нет. А обратно по-любому прилетит, потому что, как я уже сказала, да, за мою жизнь, за мое существование, за мое какое-то могу или имеющее никто не решает и не вправе вообще соваться, да, если вам предложено, а вам предложено очень много с моей стороны, да, для того, чтобы вы, по сути, очень много и всегда в жизни происходит, что кто-то на кого-то хочет быть похожий или там иметь такое же, что кто-то имеет. У меня, например, тоже такие какие-то желания есть, иметь то, что, например, есть у других людей, а у меня это пока нет, да, но я своими же разными способами и своим могу, я добиваюсь этого лично сама. Я не прошу, чтобы мне кто-то это принес, можно сказать, в подарок или отдал, да, или там, чтобы я пошла и просто забрала это. Зачем? Ко всему есть доброжелательный подход. Ко всему есть школа, так сказать. Мы для друг друга есть всегда учитель в каком-то смысле выражения, да, и
не стоит там какой-то херней заниматься и что-то отбирать или наговаривать или еще что. Можно просто обратиться, если где-то что-то не было предложено, можно просто обратиться и спросить, как что возможно, или, например, как я это делаю, как я чего добиваюсь. Я многое рассказываю в своих выложенных, да, выставленных картинках, видео. Берите, пользуйтесь, мне не жалко. Но чтобы оно действительно работало и вам приносило то же самое добро, с которым я это все отправляю, вам все же нужно быть хотя бы благодарным. А благодарность я принимаю тогда, когда я вижу какой-либо лайк или подписку, или там комментарий, или вообще ответ, вопрос, обращение или еще что-либо, да. В другом смысле, если кто-то принимает, так сказать, за просто так посмотрел, да, я бывает тоже листаю какую-нибудь там ленту или какие-нибудь видеоролики и не лайкаю это вовсе или даже не подписываюсь, ну потому что я такой человек, я взаимодействующий человек. Если я отправляю какое-то предложение, если я объясняю для чего, почему оно и как оно на самом деле работает, да, там где для меня что-то работает, мне помогает, я обязательно лайкну и подпишусь, и даже отблагодарю, и не только словом, а даже тем, что имею, например, возможности чем-либо другим отблагодарить, это обязательно получает или получит от меня человек. Но чтобы совсем без ничего, это есть неправильно, и да, потом вот таким образом, да, человек немножко не в том самом нужном месте и состоянии настроения, чтобы там производить какие-либо профессиональные видеосъемки, чтобы, ну, как-то доходчивее до кого-то что-то дошло или каким-то образом, да, действительно достать ту публику, которой на самом деле все это нужно, потому что каждый из нас что-то умеет, каждый из нас друг другу что-то предлагает, и тем же временем, пока у нас существует такая жизнь денежная, да, на которой, по сути, связана вся жизнь для каждого, и очень замечаю, и честно скажу, даже в семье у меня такое существует, да, что между родней или в родне бывают такие тирки за счет только денег. И я хотела бы сказать, дорогие люди, подписчики, друзья, смысл не в деньгах, смысл в жизни не в деньгах. Смысл жизни не в том, чтобы у кого-то что-то украсть, забрать или что-то на кого-то сделать, натравить даже, или я не знаю, да. Смысл в том, чтобы ценили то, что имеется, да, то, что у тебя имеется. Вот у меня имеется такой красивый котеночек. Я бы с удовольствием поделилась со своими красоточками, но они мне говорят, что они не хотят уходить от меня. И мне тоже не хотелось бы распрощаться с такими лапочками, потому что когда-то один раз в жизни мне пришлось это сделать, и мне на этом было очень больно и неприятно. Да, когда я меняла место жительства, как и по сути я уже планировала год назад сделать, поменять полностью место жительства и даже страну. Ну вот мое хозяйство, так называемое, оно тоже
со мною, и вместе с хозяйством не всегда легко куда-то передвинуться, поэтому тем более, если каким-то образом, но не совсем знаешь, какая там на самом деле жизнь будет и куда ты попадешь. Я вчера встретила в ленте такую один пост. Это где-то в России находится. И я хотела бы сказать, попросить также, да, дорогие люди, если вы когда-то приняли какое-либо животное к себе домой, да, или вы даже там, я не знаю, начали разводить животное специально, или вот, например, у меня в последнее время я вообще хотела, желала, да, у меня кошки, свести кошку с определенным котиком, там, с определенной расцветкой или даже расой. Я как только нашла эту возможность, да, в этот день у меня кошка выбежала на улицу погулять и ушла на пару дней. Вернулась, конечно, уже с результатом и вовсе не с тем, который я от себя, как бы, да, получается, желала или хотела для себя. Поэтому природа, живое, оно как должно, так и работает. И даже если моя кошка не погуляла с тем, с кем я, собственно, желала, хотела, это не значит, что случилось что-то неправильное, наоборот. Вот, например, сейчас у меня 4 котенка у кошки, было 5, но один совсем никак я не смогла ни разбудить, ни оживить, потому что долгое время уже, как бы, видимо, внутри так называемая смерть настала, да, о чем я не очень так люблю говорить, но так бывает. И один котенок был почти умерший, который я смогла разбудить и привести в себя. И этот котенок даже сейчас самый такой бодрый, резкий, сильный, чем, например, другие, которые более спокойные, такие релаксные. Но зато они у нас очень-очень все красивые получились. И от которых мне, например, трудно отказаться. Я, конечно, думала, потому что на данный момент, где мы сейчас тоже сами проживаем, и по возможности, да, что в нашей стране не так уж и легко получить нужное место, которое тебе нужно, по сути, как для жизни, так и для своей собственной жизни, или также для какого-либо занятия, да, тут слишком много требуется, чего нужно десятилетиями добиваться, тратиться и, как называется, да, чтобы что-то вообще получить. Но на данный момент, да, по сути, мало где вообще такая возможность есть, чтобы каким-то образом легко было что-то добиться, потому что больше и больше, что касается политических разборов или там правил или всякое прочее, да. Ну, как бы даже не дают возможности. Поэтому то, что касательно моих приглашений на что-либо, это было создано именно для людей, которые еще каким-то образом, да, понимают, что на самом деле мы все друг от друга
зависим по-другому никак, потому что любой из нас, да, дает какую-либо поддержку, какое-либо знание или какую-либо возможность вообще просто отдохнуть, куда-то сходить. Это мы все друг другу, получается, даем такие возможности. Но я замечаю больше и больше, что в чем на самом деле проигрывается и люди проигрывают, это в том, что нету какого-то взаимодействия, нету принятия, нету доверия друг к другу, да, вот ты мне дай, а я тебе ничего не дам, или ты мне сделай, а я тебе ничего не сделаю. Ну, дорогие, так не пойдет, и так вообще-то не работает ничего в жизни, потому что если ты хочешь только брать и взамен ничего не отдавать, или даже свое только либо предлагать, а другое ничего не принимать, не покупать, не одобрять, это тоже есть неправильно, что вас самих все так называется ломает и не ведет дальше. Поэтому предлагаю всем и предлагаю в ограниченном количестве, да, что действительно не каждый и никто попало может что-либо принять, а действительно те, кто хотят что-то изменить в своей жизни, чего-то добиться. И да, даже если, как говорят, или как я проходила некоторые такие называемые вебинары, или даже посещала такие программы, где учат там стать или миллионером, или еще кем, да, что касаемо нашей сегодняшней еще пока есть проблемки денежной, да, которые касаются все больше и больше даже самих миллиардеров, потому что, как говорится, чем больше зарабатываешь, тем больше тебе хочется, и там нету никакой, как бы, да, стопоря, или стопор не работает, когда, ну, играет больше каким-то образом эго, или как это называется, азарт, да. Вот, как в некоторых лотерейных играх говорится, да, что это очень большая зависимость, и кто туда попал, еще существуют дополнительные каналы, где тебя потом, как бы, да, каким-то образом лечат от этой зависимости. Так вот, давайте не будем зависимы ни в чем и никак, потому что любая зависимость, она никуда нас не приводит, а делает только хуже. И с этой зависимостью связана тоже очень большая такое направление, как зависть, да, что в самом слове тоже некие буквы существуют и взаимодействуют, и как бы, да, это все только разрушает кого-либо. И я хотела бы сказать, что не нужно не завидовать кому-либо, кто тебя там, я не знаю, рангом выше, больше имеет, или прочее всякое. Я надеюсь, вы меня понимаете, да. Не нужно гнаться за каким-то там, я не знаю, сверхъестественным или самым богатым статусом, потому что, да, бывают такие картинки, что, ну, туда с собой ничего не возьмешь, потому что как мы пришли ни с чем, так мы и уходим ни с чем. Ну, насчет уходить, я бы сказала, это на самом деле каждый для себя должен сам решить, как и когда и куда он будет уходить. Но для вас от меня вот такие живые видео, и мне незачем даже. Вот я долго думала, гадала, да, и очень
ждала момента, пока я там окажусь в каком-то определенном месте, где я могу заснять такое какое-то профессиональное видео или даже в каком-то, как называется, да, специальном преображении, как большинство из нас делают, там, я не знаю, сотни масок одевают на себя и потом как бы только показывают свою картинку. Мне бы так не хотелось, поэтому я, как я и в предыдущих предложениях, все, что я показывала, оно все так, как есть, да. Я на том месте, где я нахожусь, не всегда на том, где бы желалось, но это все взаимосвязано с тем, что мы друг другу не хотим не доверять, не поддерживать, не помогать, а только, так называется, срать в душу, да. Ну, зачем, ребят, такое вообще нужно? На самом деле, если у меня есть возможность что-то поделиться, да, так сказать, даже со всем миром, да, вот, например, мое знание, которое я могу поделиться со всеми, и я это сделаю, да, или делаю уже, по сути, да, очень много в разных видео, в разных картинках, но